Меня зовут Ангелина. Эта игра называется «Морское приключение». Суть игры в том, что есть красный осьминожек, и он должен убивать рыб. Также есть ну, простой осьминожек, который просто старинный персонаж. Для удобства я сделала, чтобы управлять можно было стрелочками. Стрелять только пробел. Тут и два вида рыб. Есть одного цвета, есть другого. Рыба, которая качается в течение 30 секунд. Когда убиваешь одну рыбу, то получается, что... что одно очко тебе добавляется. Вот одно очко у меня снялось. Знаете, что... Есть рыба оранжевая, которая связана с тебя отравится, то все, конечно Можно считать полноценной игрой и хочу поздравить с Ангелину с получением сертификата. Спасибо.